Высокогорный курорт Далат расположен на высоте 1500 метров над уровнем моря на плато Лангбанг. Извилистая горная дорога, ведущая к городу, очень опасна, поэтому ехать придется более 3 часов. Смена климата и пейзажей проходит прямо на глазах. Сначала дорога проходит через рисовые поля. На горизонте виднеются горы, а у обочин пасутся буйволы. Горные перевалы начинаются в середине пути. Дорога начинает петлять по горам. Забираешь все выше, за крутыми поворотами часто можно увидеть небольшие водопады. Если погода пасмурная, облака могут лежать прямо на дороге. Когда заканчиваются перевалы, тропические пейзажи сменяются кофейными плантациями, и в течение многих веков живут представители местного племени и выращивают кофе. Мы приехали на кофейную плантацию сейчас. Вот такие вот цветочки, такие кофейные деревья сзади нас. Пока все никаких тут нет зернышек, мы не видим, но цветочки здесь. Видимо, туристы до нас все зернышки уже собрали. Все уже украдено за нас. Посмотрим, может быть, это еще увидим. Нашел я кофейные ягоды. Вот так они выглядят тут. В принципе, их можно даже... Вот, я снимаю их. Вот так выглядит кофе. Кофейные ягоды. Вот так вот они растут. На особенно крутых перевалах встречаются памятники тем, кто так и не доехал до города. Были случаи, когда в пропасть срывались мотобайки, автомобили и даже автобусы. На пути к Далату множество теплиц с розами, хризантемами, лилией и клубникой. Если у вас есть возможность остановиться возле них, вы можете даже заглянуть внутрь некоторых и сделать фото. Мы в Далате приехали на канатную дорогу. Сейчас поедем вот по такой канаточке. На такой кабиночке. Монастырь Чуклам Тхиньян находится в Далате на высоте 1500 метров над уровнем моря. Это действующий буддийский монастырь, который был построен относительно недавно, в 1994 году. Сам монастырь особо ничем не примечателен, а вот виды вокруг монастыря просто божественные. Монастырь в Далате расположен в сосновом лесу, рядом с озером, в окружении клумб и ярких цветов. Этакий оазис тишины, спокойствия и умиротворения. Добраться в монастырь Чуклам можно одним из следующих способов. По канатной дороге. Это самый интересный способ, которым мы рекомендуем обязательно воспользоваться, хотя бы в одну сторону. Вот мы гуляем сейчас по монастырю в Далате. Монастырь – это целое буддийское поселение с пагодами, жилищами монахов, домами для паломников, хозяйственными постройками. В отдельном павильоне находится огромный колокол и барабан. Туристы допускаются в одну часть монастыря. Туда, где живут монахи, вход для них закрыт. Но и при посещении общедоступных мест экскурсантов просят подбирать одежду, закрывающую колени и плечи. Мы в Далате. Пагоду Линьфоок в Далате можно в хорошем смысле назвать Диснейлендом пагод. В одном месте собрано столько великолепных достопримечательностей, что ошеломит так же, как если бы вы оказались в парке развлечений. За Линьфоок уже давно закрепилось право устанавливать национальные рекорды. Самый большой колокол во Вьетнаме, самый длинный стеклянный дракон 49 метров, самая высокая статуя Куан-Ам Бодхисаттвы. Список можно еще продолжать и продолжать. Существует даже неофициальное название «Храм тысячи драконов». И уже воспринимается как данность, что скульптуры тут красивее, чем в других городах, благодаря уникальному мозаичному архитектурному стилю. Они выполнены из стекла и керамических осколков. Да вы и сами в этом убедитесь, как только свернете в переулок, что приведет вас ко входу в пагоду. Если у вас есть заветная мечта, советуем прямиком направиться в самую высокую башню комплекса, высота которой достигает 49 метров. Внутри находится самый большой колокол во Вьетнаме, на стены которого следует приклеить записку с описанием желания и трижды ударить в него.
узнать башню очень легко. Она состоит из 7 этажей, на каждом из которых расположен балкончик, а основание охраняется львами и стражником. Первое, что бросается в глаза при входе – 2 сидящих на троне божества, а неподалеку винтовая лестница, по которой можно попасть на самый верх. От высоты может слегка закружиться голова, но, скорее всего, она больше закружится от количества красок, мозаики и красоты, которая будет вас сопровождать на всем пути. Столько ярких цветов, и все переплетено в различные узоры. При дальнейшем подъеме по лестнице вас будет сопровождать множество статуй Будды. А если подниметесь на самый верх, то вознаградите себя потрясающим видом на город и окрестности. Спускаясь вниз, не забудьте также заглянуть в соседнее строение, состоящее из 4 этажей, где познакомитесь с цветочной богиней Бодхисаттвой. Она состоит полностью из цветков бессмертника и настолько огромна, что для того, чтобы на нее посмотреть, приходится задирать голову. Естественно, Бодхисаттве нужна свита, поэтому вокруг нее другие богини, высотой всего в 3 метра. Также в одном из залов в окружении подданных возвышается статуя самого Будды в белых одеяниях. Стены зала, как и всей пагоды, отделаны мозаикой, и это не перестает восхищать. Резюмируя, хотим сказать, что пагода Линьфок – обязательное место для посещения, если вы оказались в Далате. Столько мозаики, красочной и невероятно прекрасной, вы вряд ли где-нибудь еще встретите. Также это замечательная возможность прикоснуться к другой религии, иным культуре и мировоззрению, увидеть их изнутри, а не только на страницах путеводителя. Мы в Далате находимся в Crazy House. Самой известной и посещаемой достопримечательностью Далата, а может быть и всего Вьетнама, является отель под названием Crazy House. Ну или по-русски «Сумасшедший дом», который легко даст фору по своей необычности постройкам великого Гауди. Именно там находится невероятное строение, больше всего похоже на гигантский суковатый пень, поросший мхом и оплетенный паутиной. Crazy House или Безумный дом. Сконструировала его госпожа Данг Вьет Нга, выпускница Московского архитектурного института. Долгое время она жила в СССР, поэтому во многих деталях Crazy House в Далате заимствует мотивы русских народных сказок. Мы находимся на крыше Crazy House сейчас в городе Далат. Залезли на самый верх сейчас. Ощущение, что под нами этот мостик чуть-чуть трясется. Хотя сами вьетнамцы и не особо любят этот дом, он постоянно привлекает к себе многих туристов из разных стран. Непонятно почему. Только один взгляд на Crazy House вызывает минутную оторопь. А потом она сменяется восхищением, удивлением. Как можно было построить такое диковинное здание?
И неудивительно, этот сумасшедший дом вошел в топ-10 самых необычных сооружений в мире. Больше всего это похоже на гигантское фантастическое дерево с переплетенными корнями и ветвями, опутанное паутиной с гигантскими пауками. Одним словом, дом, будто бы вышедший из сказки. Удивительно и то, что в нем практически отсутствуют прямые линии и совсем нет прямых углов. Денег на постройку у Данг не хватало, и она решила пускать в строящееся здание любопытных, беря за это небольшие суммы. Интересующихся оказалось на удивление много. Сегодня в доме находится гостиница на 10 номеров. Все они разные, совсем не похожи один на другой, оформлены по тематикам. Здесь есть комната тигра, кенгуру, муравья, медведя и так далее. И каждая из комнат оформлена под стать своему названию. Для каждого из номеров названный персонаж является хозяином и прячется в нем иногда так умело и тщательно, что найти его бывает трудновато. Порой только уже постфактум, рассматривая фотографии, можно обнаружить главного обитателя гостиничного номера. Считается, что персонажи подобраны еще и в соответствии со странами, которые они должны олицетворять. Так Россию символизирует медведь, а Вьетнам – муравей. Теперь ни одна экскурсия в Далат не обходится без посещения Crazy House. Nhớ thương tình nhân năm xưa rời xa ta rồi, hồn em nát tan trôi theo áng phủ vân mây trôi. Làn tóc xanh hóa thành bạc phơ, hồi ức khi bên người ngây thơ. Làn khói sương theo tiếng đàn tranh, đang trong đêm nguyệt soi tấu sầu. Người đau thương lại là người say, kẻ không say lại không thương mình. Anh ba tình thì không vấn vương, em chân thành mà lòng vẫn thương. Ngàn lời ông đúng không bằng bàn tay anh giữ em lại. Thuyền người sang bên đò bình yên để sánh duyên cùng ai. Giang sơn đưa bóng anh đi. У вьетнамцев есть одна поговорка: Далат красив не морями, а водопадами. Вокруг этого городка есть множество красивых водопадов, совершенно не похожих один на другой. Среди российских туристов самым популярным считается место под названием парк Прэн с одноименным водопадом. Сам водопад небольшой, около 4 метров в высоту, а в дождливый сезон достигает 20 метров. Чтобы подобраться поближе, можно проехать по канатной дороге. Она очень маленькая, поэтому многие ее используют только для подъема, а спускаются самостоятельно. Вход в парк украшен арками из искусственного камня, окруженными желтыми орхидеями. Буквально через каждые 50 метров стоят оригинальные беседки для отдыха в виде экзотических грибов. Повсюду можно увидеть всевозможные статуи, декоративные лужайки, фонтанчики. При этом декоративная красота посадок граничит с дикой природой, сосновым лесом, который удачно вписывается в общий ландшафт. В парке есть знаменитый магазин орхидей. Здесь можно приобрести как луковицы этих цветов, так и уже взрослые цветущие растения в горшках по очень низким ценам. Цена одного экземпляра около $2,5. Рядом с магазином цветов располагается дом с экспозицией национальной вьетнамской одежды. За определенную плату вы можете арендовать местные наряды и погулять в таком виде по парку. Еще одна знаменитая достопримечательность парка Прэн – это магазин-кофейня, где подают редкий кофе «Лювак». Он особенен тем, что его производят из переработанных милыми животными мусангами кофейных зерен. Эти зверьки питаются спелыми кофейными плодами. После испражнения зерна очищают, подсушивают и готовят самый дорогой кофе в мире. Резюмируя, водопад Прэн на первый взгляд не особо впечатляет. Есть в Далате и более красивые. Но энергетика у этого места просто удивительная. Парк очень ухоженный, и на его территории огромное количество растений и деревьев. Хотя это, пожалуй, особенность Далата в целом. Внутри водопада сейчас. Внутри водопада, представляете?
Вот такой вот водопад прикольный в Далате. 10 метров высота. Красивый, да, водопад? Мне тоже очень нравится. Дошли и до слонов. Вот такой слоник. За отдельную плату можно посетить мини-зоопарк. Звери находятся очень близко к человеку. Их можно даже потрогать и покормить. На страусах и слонах можно покататься. Работники зоопарка всячески пытаются содрать плату за фото с животным. Тут еще есть буйволы. Такой слон хороший. Но не поддавайтесь уловкам. Это бесплатно. Ну и в завершении. Вьетнам. Перспективное и постоянно развивающееся туристическое направление Юго-Восточной Азии. Страна привлекает миллионы путешественников экзотикой, относительно дешевизной туров, качественным пляжным отдыхом И развитой на приемлемом уровне инфраструктурой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите мотивирующие комментарии. Впереди еще много интересных и запоминающихся поездок и путешествий. Всем пока! «20 вещей, которые удивляют туристов во Вьетнаме». Трафик на дорогах, мусор, сон в любом месте, где он застал, чавканье во время еды, ранний подъем и шум даже в выходные, любовь к караоке, много одежды в жару и маски на лице, бедность, кофе со льдом, фрукты с солью и перцем, беззаботное состояние, церемония похорон, последовательность подачи блюд в кафе и ресторанах, провода, отношение к китайцам, занятия спортом, игра в карты, мешочки и пакетики, алтари в магазинах и домах. Ну и, наконец, грузоперевозки. Все это увидите, если посетите Вьетнам.